А это девятая часть бюджетного ремонта квартиры. Было принято решение часть вещей из гостиной перенести на балкон. Поэтому то, что выносили, обратно заносим. Также перебрала книги и устроила небольшой порядок в самой гостиной. И сняла шторы, которые почему-то были закручены на проволоку. Немного прибираемся, убираемся, находим монетки и складываем их в отдельную коробочку. Случайно удалось снять дверь, но следующая не поддалась. После того, как был светильник отключен, я сняла оставшиеся дощечки, а также уголки, на которых были полки. Обои также сложно поддавались, и я их оставила на потом. На стенах в коридоре обои также тяжело поддавались, и поэтому я сняла полку в ванной и приступила к туалету. В туалете были прикручены панели, которые я быстро сняла. Но вы бы знали, что нас ждет дальше.